дружные. И еще мы скажем слово. Самые дружные. Все молодцы. Давайте еще раз скажем. 3-4. Самые дружные. В сентябре по традиции мы проводим костер дружбы. И сейчас, по окончании торжественной части, когда мы будем вручать костру подарки, ваши классные руководители вручат вам сладкие сувениры. Поэтому стойте пока спокойно, а потом вам гостинцы дадут. Этот костер дружбы мы отмечаем уже 11-й раз. Сегодня очередной день рождения. И как принято по традиции, в день рождения дарят подарки. Быстрее давай! Да и нашей школе номер 4 исполняется в этом году 80 лет.